Друзья, Дидика Хелма серия. Ассаламу алейкум. Всем доброго времени суток. Ну вот, сегодня 5 августа. Как видите, я в добром здравии. Как говорится, благодаря вашим молитвам, да. Чувствую себя, альхамдулилла, отлично. Это просто была какая-то инфекция. Инфекция и плюс то, что я же говорю, что мне на голову сделали массаж, и мне уже стало намного легче. Друзья, сегодня 5, у нас сейчас намечается обзор с Анжелой, и после обеда мы едем к Зуле. Вот я, по-моему, говорила, что нас пригласили на мероприятие. У Зули, значит, у них там, ну, получилось, знаете как, у Зули 2 числа был день рождения, а 6 или 7, не помню, 7 лет совместной жизни. И вот она ни туда, ни сюда решила это все объединить 5 числа, как раз сегодня, если я не ошибаюсь, пятница, впереди выходные, чтобы мы уже там, как в песне, я по жизни загуляла, словно темный лес попал, да, чтобы мы уже все повеселились, поигрались с детьми, прогулки, все. Ожидаются новые рецепты именно вот этой дагестанской кухни. Мы с Зулей обязательно сделаем, точнее я буду снимать, Зуля будет это все готовить. Ну, мы с ней будем вместе, можно сказать. Вот. Анжелика тоже поедет с нами, но она сегодня проведет день с нами и завтра приедет домой, потому что ей нужно подготавливаться, у нее там много делов. Как обычно, как у меня начинается съемка, начинается движение. Хотя предупредила, дайте мне, я не могу настроиться. Когда с одной стороны один заходит, выходит, ты когда настроишься на что-то, потом мысли эти теряются. Что у меня камера немножко как бы... Тут светлее, тут ярче, да? Вот так, по-моему, ярче. Давайте тогда подвинусь. Так, по-моему, лучше, нет? В общем, мы решили это все объединить, сделать одну дату. Но, друзья, сегодня мой ролик о другом. У нас еще одна годовщина, к сожалению, она печальная, она не радостная. У нас 4 августа умер свекор, а 7 августа у него было день рождения. То есть, когда уже у нас шли поминки, поминки были в день его дня рождения. Могу ошибиться, но свекор был 31 года. Это ему сколько бы исполнилось? Надо посчитать. Сколько лет его уже нету. Я помню, что Анжела шла в 1 класс. Хорошо помню, что Анжела шла в 1 класс. Да, и сегодня у меня разговор будет, естественно, о свекре. Где-то там что-то, какие-то чеченские обычаи пойдут в этот разговор, потому что когда идут воспоминания, то приходится за что-то рассказывать. Естественно, людям это интересно и хочется сразу пояснить. Вы знаете, иногда подписчики пишут, что иногда я очень агрессивно реагирую на кое-какие вещи. Вы знаете, это не агрессия. Это не агрессия. Я, знаете, вот прожив вот эту жизнь свою, да, мне пришлось многое повидать. Я уже настолько хорошо знаю людей, я уже знаю, там, когда пишет, человек просто спросил, там, ой, киса, что вот так? Человек, да нет, человек не просто так спросил. Я вот, как говорят, да, вот есть такое выражение, чеченец самый лучший друг и самый худший враг. Хотя я не чеченка, но я, как говорится, уже опылилась. Я именно, я не знаю, эта черта характера во мне как будто родилась, да, вот именно вот эта черта. Я один, вот этот момент, это один в один я. Я самый лучший друг. Я никогда для вас ничего не пожалею. Никогда, вообще ни грамм я не жадная, ни грамм. Я всегда вам, если надо, чем-то помогу. У меня вот видит Аллах Всевышний, я этим не хвастаюсь, но у меня вот на работе девчонки и подружки мои, они говорят, Кис, мы даже у своих родственников, у состоятельных, мы даже не просим занимать у них деньги. Когда нам что-то надо, мы сразу обращаемся к тебе, потому что ты всегда займешь и никогда не будешь говорить там, ой, мне нужны деньги или это без проблем у меня. Всегда, сколько надо, ну не миллиарды, естественно,
А там кому 20, кому 30, кому 40, кому 15, кому 6. Это, пожалуйста, у меня сейчас девочки тоже. Опять говорю, клянусь Всевышним Аллахом, это не хвастовство. Просто я хочу сказать, что я очень отзывчивый человек. Опять-таки, не хвалю себя, просто, возможно, некоторые люди просто неправильно понимают вот это меня настоящую, не могут понять, какая я есть. Я просто хочу вот от души сказать, какая я есть. Вот я последняя отдам. Никогда, если я еду на какие-то мероприятия, либо еду в гости, я всегда с полными суммарами, с подарками. У меня вот это вот есть. И вот это меня, вот этот момент, он меня так бережно держит по жизни, знаете, вот это только то, что мы даем милостыню, только это нам поможет в какой-то плохой день, да, если это пожар, либо авария, либо что-то. Вот эта милостыня, она спасает человека. То, что ты дал, тебе вернется это несколько раз. Никогда не нужно этого жалеть. Никогда. И тут же, когда человек гнилой и пытается что-то там уже чирикать, закрываю рот сразу. Никаких разговоров. Как говорила наша тетя Люба, никому никакого массажа. По-доброму зашел человек. Не надо меня там восхвалять, говорить, признаваться мне, что я такая-то хорошая. Человек просто зашел с душой ко мне. Все. Я к нему буду с душой на все 100%. Но когда пишут гадости, и вообще относительно, ведь канал, когда я открыла канал, ведь все началось очень по-доброму. То есть тот негатив, та злость, та сильная ненависть, которая за годы войны я здесь приобрела, будучи ребенком, можно сказать, да, будучи ребенком, она стала засыпать, она уже заснула. Потом, когда война более-менее прошла, когда я стала ездить к родителям, когда я стала смотреть, что этот мир, он, ну, нормальные люди, но просто здесь все было ненормально. А есть намного хорошие люди. И даже, я еще раз рассказывала этот случай, еще раз повторю, когда мы приехали беженцами, мне помогла именно соседки, мне помогли, да. Они мне буквально даже теленку своему не давали молоко, чтобы накормить моего ребенка. Это все я никогда не забуду. Моя пословица по жизни, я очень сильно, мой, мой девиз по жизни, я очень сильно боюсь остаться в этой жизни неблагодарной. Потому что неблагодарность – это самая плохая черта, да? Когда ты говоришь, сколько для тебя сделали, ты сволочь, такая неблагодарная. О, клянусь Всевышним Аллахом, я очень сильно этого боюсь. Не дай Бог остаться неблагодарной за то, что для тебя люди сделали. Опять, друзья, опять меня сорвали. У нас что-то не ладится с интернетом. Вчера ребята приходили, что-то не получилось. Вроде бы все нормально, а что? Сейчас опять они пришли посмотреть. Не знаю что. У меня там много работы. Я работаю в компьютере. У меня очень много там работы. Ну, уже 2 дня не можем зайти. А причина не знаю. В чем причина? Вот уже забыла, на чем я остановилась. На чем я остановилась? Хоть тебе не вспомню. Так обрывается мысль, когда начинаешь говорить. Ну, смысл тот, что я просто хочу, чтобы многие люди меня поняли. Да, понял, вот этот момент, что мне помогали там очень сильно. Да, были люди, которые, и даже в то время их было намного больше, которые на нас смотрели, на меня вообще смотрели, как на какую-то предательницу, как они любили называть, чеченские свиньи, говорили, да, то, что уехали, типа предали. Хотя уехала я до войны я уехала. И дальше я эту тему еще продолжу. Ну, что звери, убийцы, террористы, это все. То есть, когда прошла война, когда я иногда на канале что-то высказывалась, мне часто говорили такие моменты, что ну нельзя всю нацию под одну гребенку. И вы абсолютно правы. Да, вот это момент обиды, знаете, когда вы сильно обижены, вот эти нахлынули воспоминания, бывает вырывается то, что, ну, чересчур, взбрызг эмоций, скажем так, да, это у нас у каждого бывает даже буквально
бывает, мы с Анжелой не то, что поссоримся, нет, мы не поссоримся. Бывает там, я что-то нервничаю, меня кто-то доведет, и я могу сказать ей то, чего я не думаю, да. Ой, ты там, у нас грязно везде, ты это. Хотя она старается, все делает, это я прекрасно знаю, что без нее, без Анжелы не было бы меня сейчас той, какая я есть. Потому что все мои дела, торговля, все вот это, что происходит, я этим могу заниматься свободно. А если бы не было Анжелы, то мыть полы, убирать, готовить, кушать, все остальное, это все пришлось бы делать мне. Понимаете? То Анжела – это просто мой талисман. Я даже не представляю, что когда-то ей придется выйти с этого дома. Но тогда директора канала нужно будет женить сразу, потому что мне реально нужна помощь. Вот эти вот мелкие дела, помыть полы, протереть, да, это не сложно, но у меня просто много моей работы, по которой я просто вот так свет падает, да, ярче немножко. Или так, не знаю как. Ну пусть так, так вроде бы ничего. Шатаю я вас, да? Вот. И что я хотела сказать, да? То к нам тогда, ко всем, вместе со мной, потому что с Чечни беженкой приехала и я тоже. К нам всем поголовно так относились. То есть у людей тогда там за пределами не было там мысли такой, что... Ну, может, у кого-то и была, но как-то все смотрели так, знаете, на работу пойти устраиваться тебя никто не взял, только лишь потому, что ты чеченец. То есть здесь, сюда, когда здесь было все разбито, в пух и прах полностью, то есть людям не было места нигде работать, но существовать, то, естественно, ехали все кто куда, и там душили, там не давали работу тебе. То есть жить практически было не на что. Совершенно. Тогда нас спасли наши родители, мои, и то, что соседи попались хорошие люди, очень добропорядочные. По сегодняшний день я общаюсь с ними. Никогда этого не забуду, добра. То тогда все говорили, весь мир кричал, что чеченцы плохие. Все чеченцы были самыми плохими. Сейчас, когда чеченцы поехали туда помогать, тогда резко вдруг они стали хорошими. Они перестали быть убийцами, террористами. Они сейчас стали хорошие. А так не бывает. А я вам открою секрет. Это самый порядочный народ. Просто с ними надо дружить. Не надо им подлизываться, не надо стелиться. Просто с ними нужно дружить. Не нужно их оскорблять. Это очень гордый народ, у которых гордость на первом месте. Ну, не то, что там гордыня, а вот гордость, чтобы там ну, как сказать, ну, чтобы твою честь там не опозорили, да, тебе что-то не сказали. Если человек обидел чеченца сильно, да, то никогда в жизни это не закончится тем, что человек, этот чеченец, не отомстит. Это неправда. Даже тот случай, когда с Будановым, да, все равно отомстили. Прошло много лет. Казалось бы, что все утихло и забыли. Нет, не забыли. Вот такой народ чеченцы. Просто сейчас многие, знаете, как сказать, даже за пределами есть люди, ну не обязательно там россияне разные, которые мучают чеченцев, да, которые там и драки, которые сделали что-то плохое. И просто вот этот момент сейчас, вот этот момент, который, как сказать, ну, вот этот момент, он не вечно будет, понимаете? Не все не вечно под луной. Где-то у кого-то какая-то родня, где-то у кого-то какие-то связи. Это все тоже когда-то оборвется, когда-то закончится. А спрос останется. Пройдет 10 лет, 12. Это не забудется. Я даже в первую очередь сужу по самому спокойному чеченцу, это моему супругу, у которого в душе затаилась огромная обида, сильная. И я знаю, что он не простит. Один момент есть, который он никогда не простит. Вот эту обиду, которую нанесли его семье, он никогда не простит. Это обязательно. Это обязательно все когда-то придется ответить. Обязательно. Это не то, что там сейчас. Сейчас просто немножко другой момент.
где нужно залечь на дно, как говорится. И не только он, это самый спокойный, наверное, из всех чеченцев. Пу-пу-пу. А есть, которые неспокойны и тоже ждут этого момента. Просто, знаете, это очень многострадальный народ. Чеченцы очень многострадальный народ. Их очень много в жизни им пришлось пережить. Высылка всегда. Но чеченцы это настоящие воины. И об этом даже говорил многоуважаемый президент Владимир Владимирович Путин. Это чеченцы, это настоящие воины, это факт. Я как-то читала один очень неприятный тип, я даже назову его тип, он у меня уже заблокирован, и я вижу, он сейчас перешел к Хадиже на канал и там пишет гадости. И он говорит, что он просто наблюдает за двумя сестрами и смеется, что типа нельзя, как сказать, ну, тут смысл того, что вот я вышла замуж за чеченца, что нельзя предавать свою нацию, что на нас смотрят как на кукловодов, что это вообще смешно, что он заходит на канал просто посмеяться. Когда люди сказали, ну а что ты делаешь на канале, что он заходит просто посмеяться. А я, знаете, хочу сказать ему и всем остальным, кто так думает, если это позволяет Аллах, если это разрешено Всевышним, кто такие вы, чтобы это запрещать? Многие тогда писали, когда я поднимала эту тему, что я националистка, да, что я вот именно делю нации, да, что люди в разной нации есть хорошие и плохие. Я совершенно с вами согласна, совершенно. Ну так почему все тогда против, что вот эти и те, которые писали, что я вышла замуж за чеченца, почему так сильно против? Ведь мы люди все одинаковые, мы все созданы Всевышним, понимаете? Перед Всевышним мы все равны. Как вы можете делить на нации кого-то, если на то пошло? Мы все созданы одним. Аллах, Бог, это все. Он один. Он один. Он всех нас создал. Он создатель. Как вы можете делить кого-то? Для него мы все равны. Те, которые ему поклоняются, те, которые верят в Всевышнего, для него мы все равны. Вот этот момент очень непонятный. Я просто не хочу больше слышать этих высказываний у себя на канале. Здесь я хозяйка, это мой канал. Я не хочу выглядеть грубой, но я своей другой жизни не вижу. Почему? Человек хочет стать космонавтом, становится. Человек хочет поехать жить в Болгарию, поехал. Очень много русскоязычного населения в Америке, в Польше. То есть они не захотели жить у себя на родине, уехали, живут припеваючи. Я вышла замуж, я знаю, что он придет домой пьяный, начнет меня избивать, ругаться, скандалить. Я создала прекрасное будущее для себя и для своих детей. У меня дети не нервные, потому что дети выросли в любви, в взаимопонимании. Да, когда война коснулась, там были немножко проблемы. Висхан у нас долго оставался заикой. Я думала, он заикой останется, когда свекра ранила, и об этом я сейчас расскажу, потому что мой выпуск посвящен памяти о нем. Ну, просто немного кое-какие детали я хотела сказать, отойти от темы. Вот, поэтому чеченцы – это уникальный народ. Я умру с этой фразой. Видит Всевышний Аллах, и если я сейчас лицемерю, пусть он меня накажет самым страшным, что только может быть, если я не говорю это от души, а просто так, чтобы постелиться перед чеченцами. Видит Всевышний Аллах. Нет, я не тот человек. Я очень с характером, даже в какой-то степени противным где-то, да. И никогда, меня не заставишь насильно. У меня есть свое мнение, меня не заставишь насильно что-то. Ну, невозможно заставить насильно полюбить всю нацию. Это невозможно. Это я не тот человек, да. У меня всегда будет мое мнение, оно есть. Начнем с того, что я сюда приехала. Да, то, что мужчина чеченец, это 50%. А я это все делю ровно 50 на 50. Не то, что там замуж, то, что мне понравился человек, я вышла замуж, допустим, 90%, ну и какие-то 10 или 5, это, в принципе, меня устраивает здесь жизнь. Нет, 50 на 50.
Потому что я не хотела бы жить с этим чеченцем где-то в другом месте, а не в Чечне. Только Чечня. Я не вижу ничего другого. Это мое мнение. Оно имеет право быть. Я никого этим не обижаю. Никому свое мнение ни в коем случае не навязываю. У нас в стране свобода слова. Человек имеет право, тем более я на своем канале. Создатель здесь я. Главнокомандующий на своем канале здесь я. Я могу говорить то, что я считаю нужным. Есть люди, много людей, которым это не нравится. Я ни в коем случае не призываю здесь оставаться. Простор Ютуба огромный, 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 миллионный. Есть по-любому каналы, на котором вам подойдут, контент подойдет, вас это будет все устраивать. Это мое мнение. Здесь на канале будет так. Мне больше всего, ну, мне не то, что обидно, не думайте, что вы меня этим обижаете. Ни в коем случае не думайте, что вы меня этим обижаете, что я там бешусь из-за этого. Но мне очень не нравится, когда говорят, что пишут, что ой, так стелется перед чеченцами. Да нет, нет. Киза не будет стелиться перед чеченцами, если она так не думает. А ведь просто плохо о них думала, но невозможно было этого сказать, я бы просто молчала. Я бы не говорила это все такое хорошее, лезть, не думая об этом, я бы просто молчала. Держала бы свое мнение при себе, как и во многих других случаях, что меня не устраивает, даже здесь, я просто молчу. Вот. И это самый лучший мой вариант. Молчание золото. Где тебе не нравится, просто промолчал и все. И будет тебе счастье. Но просто, знаете, я влюбилась в эту нацию вот, благодаря этой сплоченности. Они меня поразили. Я думаю, таких людей больше нету. Нет, ну вот почему? На Украине, когда у нас дедушка, бабушка с Украины, и папина мама украинка у нас, мы ездили, то там, можно сказать, один в один, как здесь. Там тоже очень сплоченные люди. Если я говорю, если все, что делалось, все делалось вместе. На лавочку уходили вечером, сидели все. Никогда ни у дедушки с бабушкой я не слышала скандалов в доме. Никогда у дяди родного с тетей я не слышала скандалов. То есть все было так как-то, знаете, спокойненько. Всех с уважением, никаких криков, скандалов, пьянок, унижений, драк. В моем детстве, проведенном на Украине, достаточно таки лет до 12, я этого не видела. Нужно признать должное, нужно говорить то, как есть. Аллах все видит, все, что мы говорим, и за любую нашу ложь нас это будет наказание. Вот то все мое детство, которое прошло на Украине, оно самое лучшее, самое счастливое, какое только может быть. Всегда там, всегда я хотела всего украинского. Мне вот хотелось поехать до бабушки, там и сгущенка вкусная была, там и колбаска вкусная была, докторская разная. И все вот этого, даже воздух там был другой. Я уже говорю, мам, когда мы уже поедем до бабушки, я хочу сгущенки украинской, я хочу мороженого украинского. Вот все всегда ощущала, порошки даже, гели. Все было, щеточки, вот эти все, у бабушки всегда был такой порошок, может, кто помнит, Гала назывался в пачках. И разные вот эти лимонные чистящие средства. Так всегда пахло. У нас бабушка, они сами родом со Львова, очень-очень чистоплотная женщина, очень. Она ни капли не отстает от самой лучшей чеченской женщины. У нас бабушка была очень, да, царствие небесное. Она очень чистоплотная. У нее кастрюли, вот эти алюминиевые кастрюли, реально как зеркало были. В них можно было смотреться и видеть себя. Даже по сегодняшний день мы пользуемся этими кастрюлями. Я никогда в жизни не уберу их, пока я жива. Вот. Залог того, что память о нашей бабушке. Я всегда, даже когда у нас мол, там что в этих 50-литровых кастрюлях варим вот этот шулем, все, мы пользуемся этим. Спасибо бабушке. Ну, бабушка очень такая, знаете, у нас была. Хранила все, везде у нее был порядочек. Всегда, я помню, приезжаем, прохладно, в доме какой-то запах такой. Я все время вспоминаю этот запах Украины. Для меня он связан с детством. И нас таких людей очень много, нас тысячи.
у которых папа русский, мама украинка, либо наоборот. И это наше все. События могут происходить разные. Когда-то в Чечне с Россией вот, шли вот эти вот моменты, непонятки. Сейчас очень даже дружат и наши президенты, вернее, президент и глава нашей республики, и все наладилось, все в жизни бывает, конечно. Аллах всему этому судья, как говорится. Но, тем не менее, время все исправляет, на все время. Время – самое лучшее лекарство. Время расставит все на места. Пусть как Аллах пожелает, так пускай это все случится. Но все воля Всевышнего. Ну, я сегодня заговорилась прям и никак не перейду к основной теме. То поэтому, друзья, вы просто понимаете, я даже вас не виню, не хочу вас, как сказать, не хочу вас в этом плане обвинить, винить в чем-то. Человек, который здесь не жил, который не коснулся тесного общения с чеченцами, ему просто он этого не знает. Не то, что не понять, он не знает, насколько может жизнь быть другой. Да, здесь сложные законы, здесь все это сложно. Например, даже взять мою сестру Хадижу, вот она говорит, что она не смогла бы жить за чеченцем. И я даже знаю конкретно, что ее не устраивает, да, что для нее кажется тяжело. Она говорила о том, что она бы прошла как чеченская невестка в плане в том, что уборки, что как хозяйка, что как готовки. Это все на 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. Но вынести вот это вот именно все, это не каждый это выдержит. И то, что когда у меня это в жизни происходило, некоторые моменты, и она это видела, она вообще поражалась, удивлялась, как это, для нее это было странно вообще. Ну вот, допустим, даже тот момент, что у меня супруг самый младший в семье, да, здесь их всего 6, еще есть 3 девочки, 2 мальчика. Это их отцовский дом. Ребята уже пошли, я же говорю, как я сажусь, это все. То, допустим, их 3 девочки, 2 мальчика. То есть по чеченским обычаям, по законам, это их дом, в котором мы живем. Они здесь выросли, это их отчий дом. Они в любой момент могут приехать и быть здесь, сколько они захотят. То есть от невестки даже не, я ни в коем случае не против. Они приедут, день-два побудут, они уезжают, и даже наоборот, весело проведем время, куда-то съездим, все это понятно. Но бывают такие невесты, которым это не нравится. И как бы тебе это не нравилось, то ты никак не можешь на это повлиять. Я знаю, что многие... Почему на вопрос, что я бы не хотела видеть в женах у Висхана женщины другой нации, то это по той простой причине, что многие из 100%, 90-95% никогда бы это не вытерпели, зная тот менталитет, то воспитание, та жизнь, которая там проходит вообще. Даже недавно смотрела один влог, там, значит, я не буду говорить, чей это влог, там вы сами поймете многие. Там, значит, брат приехал к сестре с матерью, и она, значит, накрывает на стол, сестра очень чистоплотная женщина, события все происходят, естественно, на Украине, и пишут комментарии, что приехали обжирать сестру. Ну, это люди показали свою суть, да, какие бы ни были те плохими, сколько они раз в полгода, раз в год приезжают к сестре, надо же, как они это объедят. Я представляю, к этим людям и ни родственники не приходят, никто. Там это железно, то, чего я терпеть не могу. Тебе зашел человек во двор, какой бы ты нации ни был, кто бы ты ни был, положи на стол все, что у тебя имеется. Свари 3 яйца, порежь огурцы, порежь булку хлеба. Хватит. Не обязательно перенакрывать. У чеченцев здесь это очень просто. Что у тебя есть, не надо там, ой, а у меня только борщ. Ой, а у меня там... Да это хорошо, что у тебя только борщ. Ты вот его разогрей, порежь хлебушка, лучка порежь, где какую там закрутку, банку открыла. И все, ты показала свое гостеприимство. Сейчас с голоду никто не умирает. Но человек может с дороги или где-то там, вот у нас
свекрови, родственники приезжают, или кто-то, бывает, заходит по делам, по документам. У нас введено огромное районы, а вот по документам, по делам приезжают сюда, да, брат родной, сестра, племянник. Заходит, родной племянник зубником работает в больнице, часто с женой на обед приезжают. И что, ну, допустим, приехали, нету ничего, достали там манты, сварили, либо пельмени, либо яйца пожарили, за какие-то там огурцы и помидоры открыли. Все, все. Никто никогда не подумает, ой, что это у них так, что-то не было деликатесов. Это никакого ченца мысли это не придет в голову. Все, что есть, поставь, и все. А там написали, ой, приехала обжирать сестру. Как мне это было неприятно. Вот это, когда мне пишут слово, вот эту фразу ненавижу, знаете, какую? Ой, киса, не говорите так, режет ухо. Я, конечно, дико извиняюсь, дадите вы своим ухом, знаете куда? Режет. Очень плохая фраза, очень плохая, режет ухо. Надо ж, какие все. А меня вот это от этого режет и ухо, и зрение, и все на свете. Приехали обжирать. Этот человек показал о своем гостеприимстве, о своем нутре. Этим комментарием показал о своем нутре, что к нему никто не придет его обжирать. Поэтому все несчастья, поэтому все беды, потому что люди не дают милостыню. Люди только себе нажраться, обожраться, никакой родни не приветствовать, брат с братом не знается, сестра с сестрой не знает. И делятся, с года у них уходят ради какого-то участка. То делят родительское наследство, то дом не поделили, то это брат с сестрой не знается годами, сестра с сестрой не знается годами, сын женится, невестка настраивает против родителей, не знаются годами с родителями. Я в шоке от всего этого. Я поэтому сильно влюблена в Чечню. Пусть я сейчас покажусь немного агрессивно, но это всплеск эмоций. Я хочу просто донести. Здесь этого нет. Нету. Брат, как говорит даже самый первый из чеченцев, это мой супруг. Жен таких, как ты, я найду миллионы. Отца и мать, и родных братьев и сестер я не найду. Они одни в жизни. Я совершенно с этим согласна. Всем привет, людочки. Угу. Привет, проходим. Кис, знаешь, я не поеду к Зуле. Почему? Потому что я сегодня еду с шпагата. Проходи, я работаю, ты мне мешаешь. Сейчас только вода боится. Вы знаете, друзья, иногда порой просто эмоции перешкаливают. Да, мы открыли каналы, люди имеют право выразить свое мнение. Я еще раз повторяюсь, мнение человека, это мое мнение, человек может выразить, например, ой, киса, мне не понравился ваш кирпич, а мне бы показалось, что ворота были бы красивее темного цвета или синего. Да, мне бы это, я бы не согласилась, мне бы показалось, ой, ну что, человек это говорит, но это его мнение. Но ему больше нравится этот цвет, да. Мне нравится белый, кому-то нравится черный цвет ворот. Либо обои. Ой, что вы в кухне поклеили эти обои? Здесь бы смотрелись без рисунков, просто однотонные. Но это у человека мнение, он выразил, как бы он сделал. Но когда тебя оскорбляют и говорят, что пришли на канал, чтобы посмеяться, что это... Да смеется тот, кто смеется последний. Вы смеетесь? Мы больше вас смеемся. Это все. Почему человек имеет право уехать русскоязычный? Почему человек имеет право поехать жить в Казахстан, в Америку, жить там, говорить на их языке, выходить замуж за американца, за казаха, и все такое, и все нормально. А вот киса вышла замуж за чеченца, все так стало какая-то печалька прям какая-то. Отставить. Это не подлежит. На моем канале, там где-то у себя, наедине с собой, там, с такими же пустыми куклами, как вы, это обсуждаете. На моем канале no comment. Это моя жизнь, я захотела выйти замуж за чеченца. Я ни одной секунды не пожалела, что я вышла замуж за чеченца. Я восхищаюсь этой нацией от всей своей души. Аллах этому свидетель. Это очень уникальный народ. Человек умер. Все, собрались все, помогли, организовали похороны. Похороны неделю идут. Даже не то, что по 50 грамм выпили и забыли. Нет, похороны идут неделю. Ни о каком спиртном речи быть не может. Целыми днями варится еда, раздается
раздаются пакеты с сахаром, мясо раздается, бульоны по соседству. Вот поминают человека от всей своей души, ни грамм спиртного. Проводятся молитвы, приходят муллы, читают молитвы об усопшем, о том, что он о покойнике. Просят Аллаха, чтобы он простил его грехи. То же самое свадьба. Тяжелый момент, раз у людей, потратили деньги, много вложили, все. На свадьбу пришли, подарили все хорошо. Перед свадьбой помогли организовать это, если у кого нет возможности. Но это сплоченная нация, вот это меня зацепило, понимаете? Мужик, это любовь, она, вот эти все чувства, это все пришло, и потом уже просто это становится как привыкание, просто ты уже живешь, когда уже дети большие, это уже все, это вы уже становитесь как то ли самые близкие два друга, либо родные брат и сестра, вас сильно скрепили дети, очень сильно скрепили. Это уже союз, это семья. Но сохраниться и остаться к любви, к Чечне, к чеченцам в общем, это единицы. Это должно быть только здесь, на сердце, на душе. Вот я одна из них. Я этим очень горда. Я опять повторяю, у меня никогда нету ни капли подхалимства или чего-то этого. Я от души, от всей своей души уважаю чеченцев и очень рада тому, что я сейчас среди... Ну и что я не родилась чеченкой? Ну и что? Я живу не хуже, чем чеченские женщины. Ничем не хуже. Они меня уважают. Некоторых... Несмотря на то, что мы с сестрой родные, у нас с ней, например, абсолютно разные мировоззрения. Мы абсолютно по-разному смотрим на жизнь. Совершенно по-разному. Даже как-то вперед на видео она вот как-то недавно сказала, что она работала в салоне, приходили чеченки и как-то предвзято относились, а потом, когда узнали, что она замужем за русским, то стали хорошо относиться. Она мне об этом рассказывала до этого, я слышала. Для меня, например, это как молотком по башке. Я, женщина, которая знает чеченцев все и даже больше, которая прожила здесь 24 года, может быть, ей кто-то что-то сказал, но на своей практике я этого не встречала. Если ты живешь замужем за чеченцем, если ты соблюдаешь все обычаи, говоришь чисто на чеченском языке, тебя уважают больше, чем чеченку. Это однозначно. Никто со мной не будет спорить. Я переспорю любого и каждого. Я сейчас не со злостью говорю, это просто моя эмоция, просто эмоциональный человек. Не думайте, что я там сейчас злюсь на кого-то, либо я в злом этом состоянии нахожусь. Просто если я радуюсь от души. Если я эмоционально что-то рассказываю, эмоции из меня прут, это просто, это естественно для меня. Но тут мне ни грамм нет злости, я просто хочу лишь объяснить. На моей практике я не видела, кроме одного человека, который сейчас появился в моей жизни, когда я открыла канал. Одна и то же, из блогеров. Типа блогер. Там такой канал, по секунде видео идет, видео совершенно ни о чем. Очень злая женщина, очень злая. Судьбой обиженная, скорее всего. Не замужем, наверное. Нет, не замужем, ни детей этого всего нет, естественно. Вот. И которая несла гадости, которая говорила плохо о нас, скажем так, которая нас за что-то возненавидела, хотя многие российские там какие-то блогеры ненавидели за то, что мы любим чеченцев, и где-то там мои высказывания, но мои высказывания были... Вы должны были это меня понять. Нормальные, адекватные люди, вы должны были понять мои эмоции. То, чего я здесь навидалась, каждый бы так говорил. Вот. Почему? Потому что я просто удивлялась, почему вы меня не понимали, по той простой причине, что когда прошла война, когда Германия напала на Россию, по сегодняшний день они отзываются, как когда зашли фашисты, когда убивали, уничтожали. У вас до сих пор обида, празднуем, мы все празднуем победу. Да, тогда все наши деды защищали. Но мне очень обидно, когда в Чечне это произошло. Почему чеченцев так все осудили? Почему чеченцев не поняли? Ведь им тоже это было обидно. Почему вам тогда было обидно? Нам, не вам, а нам.
когда на нас напали. А почему никто не понимает чеченцев? Вы просто прикиньте и сравните. Чтобы это все понять, нужно просто все сравнить и вспомнить. Тогда вы все поймете. В общем, ладно, не будем о грустном. Я подняла эту тему почему? Что тогда, когда все эти события прошли, когда война не то чтобы закончилась, а так приутихла, когда я стала ездить к маме, и стала смотреть, что хороших людей намного больше, несмотря на то, что здесь творилось, все равно. Как-то, знаете, я в себе это все заставила эти мысли заснуть, да, убить в себе это отношение к этим людям, ненависть свою, обиду, очень дикую обиду, потому что у меня свекор из-за этого умер, потому что мой ребенок чуть не остался заикой. И вообще мы все чудом остались живы. У меня были на это причины так думать. Никто не имеет права меня осуждать. У меня были причины так думать, потому что я это все наблюдала. Эти все обстрелы, пули по всему этому дому летали. Вот здесь, где кухонная стоит, висел палас и стоял диван. И мы с детьми, с Хадижей за этим диваном прятались. Между стеной и диваном. А палас накинули вот так на диван. Вот этот промежуток, чтобы, от прямого попадания, естественно, нас ничего бы не спасло. Но от пуль от этих мы бы могли защититься. У нас все окна побились, тут потолок весь посыпался. Так вот. Поэтому у меня очень много обиды, дикой обиды и слез. Дикой обиды и слез у меня очень много. И когда я этому всему позволила заснуть в себе, до конца забыть это никогда невозможно, поверхностно, да, взялся корочкой, то открыл этот канал, тот поток гадости, который пошел, что предатели, что они убийцы, они наших убивали сколько лет, а ты вышла за них замуж, ты предательница, это звери, это не люди. Этот лед опять, все, растаял без единой льдинки, растаял. И вот эти эмоции все, раз так, тогда давайте я вам расскажу. Просто я не могу это все рассказать, сейчас особенно. Хотя мне очень бы хотелось. И когда-нибудь я все это расскажу. У меня есть 100% огромные причины на то, чтобы думать так сегодня. Все, давайте закроем эту тему. Просто, знаете, обидно, свекор бы еще жил бы. Еще жил бы. Да, его срок истек, естественно, мы не можем пойти против воли Всевышнего, но он бы еще жил. Вот эти осколки, они его уничтожили, вот эти вот взрывы, все, они его уничтожили. И будь я сегодня на месте моего супруга, я бы никогда этого не простила. Никогда. Никогда. У них, если поверхностно каждый чеченец сейчас говорит, да, прошло все это, ничего, это в душе, я могу дать на чем угодно большую клятву, что в душе ни один из них этого не забыл. Потому что не забыли войну в 41-м, 42-м, которая началась война, ее не забыли. Которая сколько лет шла война, и сколько лет она уже прошла, в которых воевали наши деды и наши бабушки. Мы по сегодняшний день это не забыли. И часто встречаются памятники. Никто не забыт, ничто не забыто. Это все у каждого чеченца есть вдвойне сегодня. Вдвойне. Мне просто, знаете, обидно и очень хотелось бы, и чтобы мой отец был жив, и свекр, чтобы они сейчас посмотрели на внуков, как бы они гордились с ними, как бы свекр сейчас бы их, он тогда их любил, они были самыми любимыми внуками. Как бы мне хотелось, чтобы они сейчас
чтобы он посмотрел на внуков, как бы он радовался тому, что мы строим дом. Он очень всегда хотел, чтобы, ну, не в том плане, чтобы все пахали, он сам очень был трудолюбивый человек, и он любил, когда люди стараются. Он очень любил, когда люди стараются, когда у них что-то получается, когда я устроилась на работу. И я уже говорила, нам давали отходы и хлеб со столовой, я в мешках привозила, и каши, если оставались, там гречневая разная. Да, и так мне и тушенку давали, начальница столовой, и сгущенку. Ну, всего было полно всем. Кто добросовестно работает, тогда всем помогали. И он так этому радовался, он так меня хвалил всегда, ему так это нравилось, что, вот, что я занята делом, что я нашла, что ну, у меня получается, что я зарплату получаю и помогаю со скотом, что ему есть чем кормить коров, ведь война еще шла, не закончилась полностью. То, естественно, все очень дорого, все было, ну, тяжело было жить, конечно. То вот эта помощь, что коровам было, даже печенье мне давали, а печенье это, ну, которое срок истек, там бывало плесень, вот, такое. Вот эти ящиками мне тоже давали. Супруг подъезжал на машине на Волге, вот начальница столовой нашей была, она это все отдавала, все, что прело, и то, что срок истек, вот. И также банки, например, компоты, ведь каждый день открывали вот эти трехлитровые банки в армии компоты, то эти банки же не выкинуть, им девать было некуда. Они мне их отдавали. Сколько банок тогда привезла домой? Они вот все мне отдавали тогда. Вот. И как вот пишут некоторые, да, чеченцы все равно не примут никогда, если не своей нации. Неправда. 100% неправда. Мои дети были самые любимые свекры. Да, что это? Да, улыбнулась. Я ни в коем случае не хочу обидеть других внуков. Конечно же, дедушка с бабушкой любят все. Скорее всего, это связано с тем, что дети родились здесь и жили на глазах, у них росли маленькие. Это все, когда на глазах происходит, то, естественно, эти внуки становятся автоматически любимыми. Это понятно. Это так все говорят. Те, которые растут на глазах при тебе, когда они сделали первый шаг, когда они сказали первое слово, когда это все происходит на глазах, то есть тогда чалня, то это все происходит, то это в любви, конечно. Ой, он Висхана просто, я даже не представляю, мне кажется, если бы он увидел сейчас Висхана, он бы расплакался. Просто расплакался. Да. Да. Вот 16 лет его уже нету. Может быть, я ошибаюсь, но, по-моему, 16. Да. Свекор у меня был, он был очень строгим, и поначалу у меня были обиды, но я лишь с годами поняла потом уже, что это все от того, что он хотел, чтобы мы, пока они живы, чтобы мы зашевелились, чтобы мы заняли, мы же пока молодые, пока то все, знаете, деньги приходили, деньги направо и налево, он просто хотел, чтобы мы наставить нас, как говорится, на путь истинный. Я, конечно, проведу в память о нем эти все обряды такие, раздам именно милостыни. Я вот моей старшей Заволке для внуков вчера сделала заказ. Там 2 или 3 костюмчика, шортики, маечки. Вот. И все, что я буду раздавать в эти дни, это все я буду от его имени давать. Потому что моя судьба сложилась в первую очередь благодаря Всевышнему Аллаху, вторая благодаря именно ему. Без его согласия, без его благословения, какие бы сильные ни были чувства, меня бы здесь не было. Это однозначно, потому что у чеченцев все по-другому. Если родители не дают согласия, а родители тогда могли не дать согласия по той простой причине, что
прошла уже Первая война, ненависть между народами была сильная, и в этот горячий пик взять невестку из России, ну, это заслуживает прям, ну, сами понимаете. И что мне больше еще бывало обидно, знаете, когда вот многие россияне писали какие-то гадости в мой адрес. А я бы, наоборот, на их месте радовалась, знаете. Вот этот шаг, то, что чеченцы меня взяли, это, наоборот, говорит о том, что не все потеряно. И ведь таких, как я, много, не одна я. О том, что со стороны чеченцев нету этой ненависти к россиянам. Да? Они даже берут женщин их в жены. Пусть это очень редкие случаи, но тем не менее они берут. Конечно же, даже наш зять, моей двоюродной сестры муж сказал, чеченцы, ну он так, с украинским, они живут на границе с Украиной, он сказал, чеченцы кого попало не берут, чеченцы берут замуж только избранных. Это наши берут, кого попало. И с детьми, и с двумя, и с тремя, 100 раз замужними. Он, будучи русским человеком, он это озвучил, да, он это сказал. А чеченцы кого зря замуж не возьмут, они только, чтобы все было 100% проверено, и чтобы все было идеально. Да, я с этим соглашусь. Нельзя о чем-то говорить о какой-то нации в 100%. В каждой нации есть гнида. В каждой нации есть плохие, есть хорошие. Нельзя всю нацию, вот когда даже Хадижа там высказывалась, ну, говоря свою точку зрения, либо я, начали сразу приводить примеры. А вот я знаю чеченцев, да кто вам говорит, что все, вот 100% все хорошие? В семье не без урода. Что там говорить за целую нацию? В семье бывает такое, что который одна овца портит все стадо, одна паршивая овца портит все стадо, да? Здравомыслящий человек не должен так мыслить в принципе. Понимаете? Ой, а я знаю того там. Это единицы. А что знаем мы, это тысячи. Это факт. И это не то, что это, например, я, когда высказывалась, да, о тех же детдомах, о тех же домах для престарелых, это не было как, ой, смеяться там это. Мне это обидно и плачевно. Я не хочу, чтобы это было. Мне обидно, когда дети забывают, когда бросают своих родителей в домах престарелых. Я не понимаю, как могут оставить детей в детдоме. Это невозможно. Таких много очень. Неужели, как это так? Почему за это не судят? Тогда они, может быть, не рожали бы детей, не бросали. Почему? Придумали бы за это там какое-то сильное наказание. Кто оставил ребенка, все. Тогда бы этого не было. Неужели не жалко этих сироточек, которые только не успели появиться на свет, а уже нету ни папы, ни мамы? Это не обидно. Я не смеюсь с этого. Мне обидно сильно. Почему так много? Почему это все перевалено, завалено? Неужели детям не нужны родители и не нужны свои дети? Как так? Народ, в чем дело? Мне обидно это. Мне до слез обидно, но не смешно, обидно и непонятно. Порой мои высказывания, да, такие, но это эмоции, девочки, это эмоции. Это не смешно, с этого не смеяться, с этого плакать хочется. Не то, что там в знак именно, а лишь бы упрекнуть, лишь бы подколоть. Нет, конечно. Я очень за то, чтобы в семье были отношения. Я очень за то, чтобы родня зналась, чтобы приезжали друг к другу, знались. Да, есть такие моменты, как бы ты ни пытался, тебя не хотят видеть в своем доме, да. Ну, нет у людей этого, да. Не надо стучаться в закрытую дверь. Это просто я для себя сделала уже выводы, что там, где ты не нужна, просто раз и навсегда нужно отрубить это все. Раз ты уже на опыте, на горьком 5, 6, 7 раз тебе человек показал то, что ты не нужен там, да, то, что в тебе не нуждается, не хотят с тобой каких-то там связей, там, поддерживать отношения, то этих людей надо ставить раз и навсегда. Но я за те отношения, чтобы знаться. Я за справедливость. Я за то, чтобы все было честно. Я вот за это. И в душе я очень благородный человек. Я не то, что себя хвалю. У меня очень доброе сердце. Я всегда пожалею, я всегда помогу. Мне могут где-то вспыхнуть эмоции, я там могу немножко
А потом я это все утихает, я это все прощаю. И все это забываю. Но опять-таки, есть такие моменты, которые для себя я уже сделала выводы и все, отрезала раз и навсегда, окончательно все. Я для себя это уже поняла, все. Но все равно жизнь она одна. Мы не знаем, что с нами случится сегодня, что случится завтра. Нужно, ни в коем случае вот эти родственные связи не нужно обрывать. Из-за каких-то мелочей совершенно. Сегодня человек ехал, раз завтра попал в аварию, его нету. Либо заболел сильной болезнью, его нету. Понимаете? Это не нужно разбрасываться этим. Это очень потом может быть печально. Понимаете? И даже есть такие блогеры, над которым смеется весь мир, и которые на 80 или на 90% вообще не правы в своих высказываниях. Но даже у них, на что приятно смотреть, прекрасные отношения со своими братьями и сестрами. Прекрасные отношения со своей какой-то родней. Я вот, например, никак не могу выбраться, поехать в Ростовскую область. Я очень хочу, девочки. Как я хочу поехать к отцу на могилу. Хочу съездить к дяде на Украину, на Донбасс. Как я этого хочу. Ну, просто у меня с этой стройкой, ну, никак. Ну, вот это сейчас уже кое-какие мероприятия пройдут в доме, и, иншаллах, поедем. Просто у меня 50 на 50. И на море хочется. И хотели уже после 1 сентября съездить, потому что после 1 сентября уже меньше народу, дети все идут в школу. Ну, я не люблю, когда много народу. Я люблю, чтобы было спокойно. И туда хочется, и в Ростов к родственникам очень сильно хочется съездить. Очень сильно хочется съездить. Ну, говорится, будет видно. Друзья, на этом я буду заканчивать. Уже почти час эта беседа идет. Мне очень приятно было пообщаться. Не судите строго. Я ни в коем случае не говорю с ненавистью. Я прекрасно понимаю, что в каждой нации есть люди плохие, есть люди хорошие. А есть гниды, да, есть которые... У человека нет нации, просто человек гнилой по жизни. Вот, поэтому не судите строго, просто меня поймите. Это моя жизнь, моя ноша, мне ее нести. За чеченца вышла замуж, за ингуша, за дагестанца. Значит, так было предначертано, значит, Всевышним. Мы рождаемся, у нас уже все, сценарий написан всей нашей жизни. Это не от нас зависит. Значит, так Всевышнему было суждено. Вот моя жизнь, моя судьба здесь, в Чечне. Все. Мы не хозяева своей судьбе. Это все давно предначертано, написано Всевышним Аллахом. Как каждый человек проживет свою жизнь. Но то, что нужно оставаться человеком, то, что нужно давать милостыню постоянно, это железно. И вот эта милостыня, она вас спасет в самый страшный день. То, когда вы поделились с нуждающим, да, когда вы помогли бедному, либо когда вы от всей души просто раздали людям что-то там, какие-то вещи дали, которые вы не носите, но они хорошие. Либо дали по соседству пачку чая или пачку сахара. Давайте это при жизни, пока вы живы, пока вы здесь и сейчас. Поддерживайте отношения свои. Я очень сильно завидую людям, белой завистью, женщинам, у которых есть в жизни 2-3 сестры, есть братья. Как бы я хотела, чтобы вот ко мне в дом приехали там сестры мои, братья, чтобы все сели за один стол. Ведь это как дорого. Это же, ну, меня этим Аллах не наделил. Ну, не было у меня такого, чтобы у меня было много сестер, братьев. Да, двоюродные есть, а очень бы хотелось, чтобы это были родные, чтобы они все приехали за один стол, чтобы их дети приехали. Это, конечно же, всегда, когда у тебя проблема какая-то, они всегда придут на помощь, они всегда помогут. Вот как у моего супруга в семье. У них всех до такой степени добрые отношения, что этого можно позавидовать только белой завистью. У них все очень добро внутри, порядочно. Как-то вот так. Друзья, все. Уже почти час. На этом буду заканчивать. Если вам понравилось, ставьте лайки, пишите комментарии. Далге что и визендел. Самарда далде алвел визендел. Сарен хуманшлурю да алмула. Хазнех сан дик стагварес.
И благодаря ему есть сегодняшняя киса. Благодаря Всевышнему Аллаху и ему есть сегодняшняя киса. Далге что визендел. Вот субельшнага визендел. Ну, на этом я буду прощаться. Всем всего доброго. Берегите себя и своих близких.